храп и внезапная остановка дыхания во сне мешают россиянам выспаться. Москва, 15 марта, РИА Новости. Почти половина россиян старше 40 лет могут страдать во сне храпом и внезапной остановкой дыхания, что в последующем отражается дневной сонливостью, депрессией и пониженной концентрацией внимания, свидетельствуют данные первого всероссийского социологического исследования, проведенного кафедрой пульмонологии Московского государственного медико-стоматологического университета МГУМСу и компанией Philips. Апноэ во сне – это состояние, для которого характерно прекращение легочной вентиляции во время сна более чем на 10 секунд. Из-за постоянного недостатка кислорода в крови пациенты подвержены обострениям хронических заболеваний, гипертонии, болезней сердца, диабета, также высок риск инфарктов. Большинство опрошенных не считают апноэ опасным для здоровья. Например, 40% респондентов жалуются на регулярный храп, однако 78% из них не считают это серьезной проблемой, 61% не планируют обращаться к врачу. Полученные данные наглядно демонстрируют масштаб проблемы, указывают на риски, сопровождающие апноэ сна, развитие кардиологических заболеваний, диабета, увеличение числа ДТП, производственных травм, комментирует результаты исследования профессор кафедры пульмонологии МГУМСу Сергей Бабак. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.